Сквозь ветра и лазурные льды, в чреве стального гиганта бездну щекочут винты, мимо айсберга бриллианта. Рдеют атомные сердца, им простаивать не резон. А в курилке я четко слышал, как стучится в наш борт Посейдон. Далеко позади Зефей, белой радуги пройден портал. Полюс, как ты его не назови, полюс, как я о нем мечтал. Вроде просто точка на карте, говорят, что там нет оси, и медведи не трутся в азарте, чтоб к любимой несло такси. Говорят, что там просто море, океан, если верным быть. А к чему ж тогда столько горя он дарил тем, кто смел туда плыть? Амундсен, Брусилов, Седов, Лосиниус, Мальмгрен, Русанов, не боясь ледяных оков, вы кумиры для капитанов. Только я не они, я кто? Так туристишка, баня да водка, сигаретой в полупальто, для инсты просто топчик, фотка. Я не мерз и не голодал, не терзался на суточной вахте. По тревоге я не вставал, не травил лейра на яхте. Вы простите, что я живой и здоровый сюда добрался. Мой маршрут сюда, пусть кривой, через всю мою жизнь не терялся. С детства я мечтал покорить и глубины морские, и космос, и полярником смелым быть, исследовать Деймос и Фоба. Жаль, что жизнь все же так коротка, я, пожалуй, всего не успею, но вот полюс наверняка я вписал в свою эпопею. Впереди еще много мест, много белых пятен на карте. Я готов принять новый квест, как обычно на низком старте.